Здравствуйте, уважаемые зрители. Я Муллозухур Тахири, председатель Международного союза писателей и целителей. У нас открыт специальный канал в YouTube под названием «Доктора Тахири». В этом канале уже имеется более 160 моих советов и предложений для оздоровления людей. Сегодня я хочу вам рассказывать немножко о моем новом книге «Научись сохранить здоровье». Люди умирают не от болезни, а от незнания. Когда вы будете иметь представление о своем здоровье, окружающей среде, о внешнем факторе, конечно, вы можете себя беречь и жить долго. Наша книга состоит из 22 оглавлений, и первый фактор, который влияет на состояние здоровья человека, окружающей природы, это солнце. Как использовать солнечную энергию, какие имеются показания, противопоказания о получении загара. Второй наш оглавление, которое здесь имеется, влияние атмосферного воздуха на состояние здоровья человека. Прежде всего, если мы так подумаем, первый фактор для здоровья человека – это воздух. Если окружающая среда грязная, мы дышим очень нечистыми воздухами, и так жизнь человека укорачивается. Есть много факторов, которые люди работают в таких шахтах, которые получают потом силикоз, заболевания легкие различные. Поэтому мы должны беречь окружающую среду, создавать условия, чтобы у нас была экология чистая, вокруг воздух свежий. А влияние воздуха, конечно, здесь есть очень-очень много интересных примеров. Я думаю, что эта книга должна быть настольная книга любого человека, который хочет жить долго и не болеть. Следующая глава книги состоит о влиянии воды на организм человека. Вода является основой всего существования на Земле и основой жизни человека. Сегодня много людей, как переболели ковидом, от страха умирают, и они простой арифметику, например, не знают. На фоне повышения температуры организм человека теряет очень много жидкости, воды. А если вода вновь не поступает, естественно, кровь сгущается, образуются тромбы. Поэтому на этом главе книги рекомендовано, что каждый человек должен пить 30 мл воды на килограмм веса. Если человек 70 килограмм весит, должен употреблять 2 литра 100 мл воды. Конечно, насчет воды здесь подробно. У меня специально еще есть книга «Вода дороже золота». А мы эту книгу, я как автор-составитель, собирал огромный материал для оздоровления народов всего мира. Следующее оглавление книги идет «Причины смерти, отсутствие внимания в толстом кишечнике». Я имею на сегодня более 50 лет врачебного стажа, и действительно пришел к заключению, что причина много болезней является в желудочно-кишечном тракте, и если своевременно не отходит калиевой массы, газы, и у человека возникает много проблем с кишечником. Поэтому в этом главе рекомендовано, как заниматься очищением кишечником, какие упражнения нужно сделать. И если эта книга будут как настольная книга и начинать как обучение в школах, я думаю, средняя продолжительность жизни у людей на Земле будет 100-150 лет. Чтобы сохранить здоровье, тоже нужно знание. Поэтому эта книга, я думаю, что не только сегодня в Таджикистане, но на днях я буду выезжать в Узбекистан, в Россию, в Украину, в Беларусь, много стран, которые меня знают. Мои коллеги будут поддерживать и издавать эту книгу по всему миру. Следующая глава этой книги значит клизмы. Как заниматься очищением кишечника и как нужно делать клизмы.
подробно написано, потому что если человека 2-3 сутки не будет входить калиевой массы газа, естественно, он начинает болеть тяжелыми многими недугами, потому что процесс всасывания пищи начинается с тонкого кишечника, переработка происходит в печени, и печень очищает кровь, отдает по всему систему организма. Даже маленькие дети, когда 2-3 дня у них нету стула, они кричат, плачут везде. Берешь грушу маленькую, вводишь 100 мл воды, и сразу входит газ и калиевая масса, ребенок уже спокоен. Подробно о клизмах здесь дана в виде лечебной клизмы, очищающей клизмы различные. В этом главе можете прочитать. Лекарство убивает, и травы остановят много системы организма. Поэтому в этом главе о вреде наши сегодня химические препараты, которые вредят нашему организму, подробно есть факты. И есть специально взято с книги «Ошибки медицины. Опыт целителя Брезнова». То, что из-за врачебной ошибки сегодня умирает очень много больных. Поэтому, когда мы будем анализировать народные целители или опыт народной медицины, люди жили долго, мало болели, и они только занимались природными методами исцеления. Именно различными травами, части животные, употребляя различные воды, глины в этом направлении. Следующая глава является лечение глиной. Глина – это земля, которой мы всегда от земли получаем разные продукты и начинаем употреблять. Я из своей практики могу сказать, что когда ко мне пришла женщина бедная, имела рак груди, я кроме того, что назначал 2 препарата ферулахит доктора Тахири из Замч, ей рекомендовал использовать в течение 2-3 недели глину. Например, утром она брала белую глину, столовую ложку растворяла на 200 мл воды, вода отсела, она пила воду, а эта глина смазывала в грудь. В обеде голубой глина она использовала таким же методом, и вечером красный глина. Буквально в течение 2-3 недели у этой женщины практически на 90% восстановился, исчез от опухоли образования в области груди. Поэтому мы должны все искать на природе. Следующая глава насчет сон. Если человек нормально не спит, переутомление, у него начинается опять-таки много-много болезней. Чтобы нормально спать, опять воздух, вода, те факторы, которые влияют на ваше состояние сна, вы должны знать. Следующая глава – секс и здоровье. Потому что причины, опять-таки, я анализировал в течение своей жизни, много болезней возникает из неправильного поведения в половом жизни. Поэтому, когда мужчина, женщина не знает, женщина, мужчина не знает, возникает много проблем или возникает много из-за хаотичных половые акты, возникает много венерических заболеваний. Здесь тоже подробно описано, какие болезни можно лечить сексом и как нужно заниматься сексом. В одной из главы о использовании соли, потому что один из факторов для организма является соль. Его используется как в виде ванночки, в виде растворов и принимают внутрь и употребляют. Поэтому в этом книге вы можете приобрести и уникальные рецепты от доктора Тахири. В один из глав, который я в свое время рекомендовал, было напечатано на газете «Аргумент факты». И моими рецептами много людей, которые читали эту газету «Зожа», начали поправлять свое здоровье. Будьте здоровыми, живите 100 лет, не болея, уважайте друг друга, любите природу, окружающую среду, и вам Бог дал здоровье до 100 лет жить,
Остальное зависит от вас, от Бога, от окружающей среды, от вашего образа жизни.